Возможно ли, что один маленький поступок Чонгука способен изменить будущее направление BTS и заставит трепетать сердца миллионов армий по всему миру? Что на самом деле произошло за кулисами в ту ночь, когда улыбка на лице Тэхёна внезапно превратилась в неудержимый плач? Почему этот момент называют самым эмоциональным поворотным пунктом в мировой истории группы? Эти вопросы теперь не дают покоя фанатам, потому что то, что сделал Чонгук, было не просто спонтанным поступком айдола. Это было большое решение, полное смысла, жертвенности и искренности, редко встречающееся на грандиозной кей-поп-сцене. Среди яркого света, рассекающего воздух, и криков, звучащих как волны, Чонгук стоял один на сцене. Никто не ожидал, даже персонал, что человек, известный как Золотой Макне BTS, сделает нечто столь трогательное, нечто, что заставило Тэхёна, друга, который всегда выглядел спокойным, внезапно опустить голову и пролить слезы перед миллионами глаз. Все камеры, направленные на него, записывали секунду за секундой. И не потребовалось много времени, чтобы видео распространилось как шторм в социальных сетях. Что именно произошло за этим моментом? Почему Чонгук сделал то, о чем, казалось, не знали даже другие участники? Является ли это частью большого плана BTS, который они скрывали от публики? Чонгук известен не только как талантливый певец, но и как преданный перфекционист во всем, что он делает. Однако в последние месяцы среди армий циркулировали различные слухи. Некоторые говорили, что Чонгук планирует что-то грандиозное для BTS, что-то, что потрясет мировую музыкальную индустрию. Многие думали, что это просто рекламный ход или часть секретного проекта «Хайп». Но та ночь доказала, что новости не были просто беспочвенной спекуляцией. Песня, написанная секретом. Все началось с концерта в Сеуле, посвященного десятилетию BTS. Грандиозного события, на котором присутствовали тысячи фанатов со всего мира. Каждый участник готовился к своему особенному выступлению. Но Чонгук, никого не посвящая, готовил нечто гораздо более глубокое. Когда сцена погасла, на гигантском светодиодном экране появились отрывки старых видео BTS. От их ранних дней в маленьком общежитии в Нойондонге до момента, когда они выиграли свою первую премию Billboard Music Awards. Зазвучала тихая музыка, и когда свет снова включился, Чонгук стоял с микрофоном в руке, его лицо было серьезным, глаза сияли эмоциями. Затем он сказал дрожащим голосом: «Я хочу сказать то, что никогда раньше не говорил. Речь идет не только о BTS. Речь идет о семье, которую мы построили вместе». В мгновение на стадионе воцарилась тишина. Даже Тэхён, который обычно мягко улыбался, казалось, смотрел на него в недоумении. Затем Чонгук вышел вперед и начал петь. Не песню BTS, даже не свою новую сольную песню, а песню, которую он написал сам. Музыкальное письмо участникам и армии. Название было простым – «For Us» или «Для нас». В песне Чонгук написал душераздирающие тексты о встречах, потерях, давлении славы и страхе того, что время истекает. Он говорил о том, как они все почти сдались, о бессонных ночах, о слезах, которые камера никогда не видела. Текст – это не просто выражение чувств, а откровенное признание молодого человека, который вырос под светом прожекторов мира и нашел свою семью в самом неожиданном месте, среди 6 других мужчин, которые шли с ним. Слезы Тэхёна и объятия, которые остановили мир. Когда Чонгук пел последний куплет, камера запечатлела Тэхёна, который смотрел вниз, его плечи дрожали. Через несколько секунд по его щекам потекли слезы. Реакция была настолько чистой, настолько искренней, что даже зрители, которые обычно истерически кричали, внезапно замолкли. Казалось, что весь стадион ощутил ту же эмоциональную ношу – ностальгию, потерю и такую глубокую любовь. После того, как песня закончилась, Чонгук посмотрел на Тэхёна и протянул ему руку. Тэхён встал со своего кресла, подошел к нему и крепко обнял его. Между ними не было слов, только долгие объятия, которые были встречены ревом ликования и слезами тысяч зрителей. Это был момент, который стал вирусным по всему миру, вызвав миллионы комментариев армии в социальных сетях. Многие писали: «Я никогда не видел Чонгука и Тэхёна такими честными и выунрemыми».
Но этот момент оказался лишь началом чего-то гораздо большего. Через несколько дней Big Hit Music загрузила видео на официальный YouTube-канал BTS под названием «Обещание» The Promise – подарок Чонгука для BTS. В видео было раскрыто, что Чонгук тайно писал и продюсировал песню почти целый год, никому не говоря даже своему менеджменту. Он работал вместе с независимыми композиторами, скрывая проект, чтобы удивить BTS и ARMY на их 10-летний юбилей. В интервью Чонгук сказал: «Я хотел подарить что-то, что не могут купить слава или деньги, что-то, что рождается из наших сердец и общих воспоминаний». Эта фраза заставила многих фанатов плакать. Он не просто создавал песню, он создал эмоциональное наследие, капсулу времени, которая хранит любовь, дружбу и борьбу BTS с самого начала. Затем Тэхьон опубликовал пост на платформе Weverse. Он написал: «Я плакал не потому, что песня была грустной. Я плакал потому, что почувствовал, что меня увидели. Чонгук вспомнил все мелочи, о которых я даже сам забыл». Эта фраза быстро распространилась, став мировым трендом. Многие считают отношения между Чонгуком и Тэхьоном не просто обычной дружбой, а внутренней связью, установленной благодаря их долгому пути через различные давления и бури популярности. Интересно, что некоторые корейские аналитики поп-культуры считают, что то, что сделал Чонгук, имело более глубокий смысл, чем просто эмоциональный акт. Профессор Хан Минджу, культуролог из Сеульского национального университета, назвал этот момент проявлением эмоциональной и артистической зрелости BTS. Он сказал, что Чонгук превзошел свою роль айдола, став настоящим художником, который способен передать смысл солидарности, травмы и надежды в своей музыке. Это редкая форма коммуникации в мире развлечений, который часто застрял на идеальном имидже. Однако немало и тех, кто считает, что действия Чонгука были сигналом о новом направлении BTS. После периода призыва в армию и сольной деятельности каждого участника, многие задавались вопросом, когда BTS на самом деле вернется в полном составе. Песня For Us видится как символ неусказанного обещания Чонгука о том, что BTS еще не конец, что они вернутся не просто как музыкальная группа, а как братья, выросшие со временем. Между тем, реакция ARMY по всему миру была совершенно неудержимой. Видео выступления Чонгука на концерте набрало 150 миллионов просмотров всего за 48 часов, сделав его одним из самых вирусных видео с кей-поп-концертов в истории. Тысячи международных фан-баз проводили стриминги-пати, писали открытые письма, создавали муралы с текстом песни For Us в различных крупных городах мира. Некоторые фанаты даже назвали этот момент эмоциональным примирением между Чонгуком и Тэхьоном, потому что в последние годы циркулировали слухи о разрыве их отношений. Однако объятия на сцене заставили замолчать все спекуляции. В постконцертном интервью Тэхьон тихо сказал: «Я знаю, что у него всегда что-то было на сердце». И в ту ночь он наконец-то это сказал. Интересно, что, по словам некоторых внутренних источников в Hype, проект For Us также является частью предстоящего документального фильма, который будет освещать эмоциональное путешествие BTS после службы. Если это правда, это означает, что публика увидит самую честную сторону участников, которую они редко показывали раньше. Сообщается также, что Чонгук планирует акустическую версию песни, в которой он покажет всех участников BTS после их воссоединения в следующем году. Эта версия была названа формой музыкального воссоединения BTS, знаменуя новую главу в их карьере после более чем десятилетия совместной работы. Но за всем этим великолепием, что больше всего запомнилось ту ночь, были не потрясающие визуальные эффекты или хореография. Это тишина между двумя лучшими друзьями – Чонгуком и Тэхьоном, которые понимают друг друга без слов. Момент, в котором сверкающий мир развлечений вдруг стал таким человечным. Солдат армии из Бразилии написал в социальных сетях: «Я не знаю корейского, но я чувствую их боль и любовь. Чонгук заставил меня плакать, но Тэхьон заставил меня вновь поверить в смысл дружбы». Этот комментарий набрал более миллиона лайков, доказывая, что эмоции, рожденные честностью, пересекают языки и культуры. Наследие человечности. Теперь прошедшее время этот момент продолжают помнить. Он стал символом бессмертия BTS не просто как музыкальной группы, а как семьи, которая поддерживает друг друга посреди давления мира. Чонгук, может быть, стоял на сцене той ночью только с одной песней и одним микрофоном, но то, что он сделал, было гораздо больше. Он возродил надежду как для своих коллег, и так и для миллионов фанатов, которые выросли вместе с ними.
И, возможно, как сказал Тэхён после концерта, мы не знаем, что будет дальше. Но сегодня вечером я знаю одно. Мы все еще вместе, и этого достаточно. Но один вопрос все еще витает в умах многих. Были ли действия Чунгука той ночью просто формой братской любви или намеком на что-то большее? Возможно, новая эра для BTS, которая более честна, более зрела и более человечна, чем когда-либо прежде. ARMY все еще ждут ответа. Но одно можно сказать наверняка. После той ночи никто больше не смотрел на BTS так, как раньше. Потому что впервые мир стал свидетелем не просто мировых суперзвезд, а 7 людей, которые любят друг друга, исцеляют друг друга и напоминают друг другу, что музыка — это не только голос, это сердце, за кулисами, момент истины. То, что произошло после того, как они сошли со сцены, на самом деле добавило слой тайны, эмоций и смысла, которого раньше не касались ни BTS, ни сам Чунгук. Многие свидетели за кулисами утверждали, что видели что-то необычное, осмысленную атмосферу тишины. Участники смотрели на друг друга, не говоря много, как будто что-то только что было осознано вместе. Джей Хоуп, который обычно является душой компании, казалось, нежно похлопал Чунгука по плечу, сдерживая слезы. Шуга, который известен тем, что редко проявляет эмоции перед камерой, долго молчал в углу комнаты, глядя на экран своего телефона, который отображал запись момента. RM-лидер стоял посреди комнаты и сказал медленно, но твердо: «Это то, чего мы всегда ждали». Это предложение не было объяснено далее, но его было достаточно, чтобы все в комнате опустили глаза, задумались и глубоко вздохнули. Через несколько часов, когда концерт закончился и огни стадиона начали гаснуть, Чунгук сел на пустую скамейку в первом ряду. Он все еще был в том же черном костюме, но без микрофонов, без камер, без криков. Была только тишина и остаточный грохот чувств, которые еще не полностью утихли. В видео, просочившемся в социальные сети, Чунгук смотрит на пустую сцену и тихо говорит: «Это место никогда не будет прежним без всех них». Эти слова позже стали вирусными цитатами среди ARMY, используемыми как подписи к тысячам загрузок и даже напечатанными на товарах, сделанных фанатами, как символ памяти. Для многих эта простая фраза является самой глубокой формой честности Чунгука. Признание того, что для него BTS — это не просто группа, а дом. Дом, построенный из усталости, счастья, ссор и искренней любви. Тем временем Тэхён той ночью что-то пишет в своем блокноте. В интервью через несколько дней он признался: «Я писал об этой ночи. Я не хочу забывать это, потому что той ночью я увидел самую человечную версию Чунгука. Он появился не как айдол, а как брат, как друг, как кто-то, с кем я вырос». Слова Тэхёна позже стали доказательством того, что их отношения выходили далеко за рамки динамики коллег в индустрии развлечений. Проект 7. Честность без автотюна. Но что не широко известно общественности, это то, как долго Чунгук шел к тому, чтобы наконец исполнить песню For Us. По словам продюсера, который тайно работал с ним, Чунгук часто не ложился спать до рассвета, чтобы написать свои тексты. Он пересматривал старые видео BTS, записывал каждый момент, который заставлял его чувствовать себя живым, и переписывал тексты сотни раз, просто чтобы убедиться, что каждое слово содержит честную точку. Одна из самых обсуждаемых строк текста «When the lights fade, I still hear the voices calling me home», то есть, когда гаснет свет, я все еще слышу их голоса, зовущие меня домой. У Чунгука и Тэхёна был личный разговор в начале их карьеры, когда они оба скучали по дому и спрашивали, действительно ли они достаточно сильны, чтобы выжить в этом суровом мире. Теперь, спустя годы, Чунгук отвечает на этот вопрос песней, и Тэхён, который слышит ее на сцене, не может сдержать слез. Источник из производственной команды Hype сообщил, что проект был скрыт очень тщательно. Даже во время процесса записи файлам песен было дано кодовое имя «Проект 7», чтобы избежать утечек. Чунгук отказался от крупных спонсоров и предпочел записать большую часть своего вокала в своей маленькой частной студии в Сеуле, используя минималистичное оборудование, чтобы его голос звучал естественно. Он даже отказался от автотюна, утверждая, что то, что он хотел передать, это не техническое совершенство, а эмоциональная честность.
Когда официальное документальное видео «Обещание» наконец было выпущено, публика была шокирована сценой, которая показывала Чунгука, сидящего перед компьютером, производящего демо-версию песни, проливая слезы. «Я не знаю, почему я плачу», — говорит он в видео. «Может быть, потому что это первый раз, когда я действительно пою что-то не для сцены, а для наших сердец». Тем временем Тэхён, который смотрел запись в монтажной комнате, просто опустил голову и прошептал: Он не знает, как много это значит для нас». Эта сцена вновь заставила плакать зрителей по всему миру. Многие ARMY писали в комментариях на YouTube: BTS — это не просто музыка, это мир реальных человеческих страданий. В последующем интервью журналу Rolling Stone Корея Чонгук кратко обсудил истинное значение этого поступка. Он сказал: «Я не хочу быть известен просто как тот, у кого хороший голос или лицо, которое знает мир. Я хочу быть известен так, как тот, кто заставляет других что-то чувствовать». Предложение простое, но трогательное, показывающее, насколько глубока была ментальная и эмоциональная эволюция Чонгука с момента его дебюта в возрасте 15 лет до становления мировой иконой. Эмоциональный финал и завещание. Наблюдатели музыкальной индустрии оценивают, что момент Чунгука и Тэхёна знаменует переход BTS к более зрелой фазе. Они больше не дети, бегущие за мечтами. Теперь они мужчины, которые понимают смысл потери и единения, сказал Ли Джунва, музыкальный критик в Сеуле, через несколько дней после концерта. Виртуальный мир все еще был полон обсуждений реакции Тэхёна на плач на сцене. Многие фанаты пытались угадать, о чем на самом деле думал Тэхён в то время. Некоторые считают, что его слезы – это форма вины за то, что он был вдали от Чунгука, в то время как другие говорят, что это слезы облегчения, потому что они наконец могут выражать свои чувства без ограничений и дольских формальностей. Но сам Тэхён позже написал короткое сообщение на Weverse, которое тронуло миллионы фанатов. «Мы иногда так заняты бегом, что забываем сказать спасибо. Я той ночью не хотел забывать». Сообщение, хотя и краткое, ощущается как эмоциональный финал длинной напряженной главы их пути как BTS. Глобальная реакция на этот момент была действительно ошеломляющей. Международные СМИ, такие как The Guardian, Billboard и CNN Entertainment, подчеркнули это событие как самый человечный момент в истории кей-поп. В статьях пишут, как эмоциональная честность BTS открыла новое пространство в индустрии развлечений, которое имело тенденцию демонстрировать безупречный образ совершенства. Даже на Таймс-сквер на большом экране был показан видеоролик с обнимающимися Чунгуком и Тэхёном с подписью «Вот так выглядит братство». Это истинное братство. Мир наблюдал не просто за двумя поп-звездами, а за двумя людьми, которые выросли вместе и исцелили друг друга от одних и тех же ран. Новый смысл – любовь и благотворительность. Но история не останавливается на этом. Чунгук затем объявил, что выпустит студийную версию For Us на глобальных стриминговых платформах, но с одним условием. Все авторские отчисления от песни будут пожертвованы на образование детей в развивающихся странах. Я хочу, чтобы эта песня имела смысл, выходящий за рамки музыки. Если эта песня родилась из любви, то пусть эта любовь также принесет пользу другим, сказал Чунгук в заявлении. Решение снова потрясло публику. Многие СМИ написали, что действия Чунгука продемонстрировали редкую человечность совершенных селебрити. Даже ЮНИСЕФ, которая ранее работала с BTS на кампании Love Myself, выразила официальную благодарность Чунгуку за его донат. Тем временем Тэхён реписал дополнительную мелодию для живой версии For Us Reprise, которая планируется исполнить в следующем году, когда BTS вновь соберутся после того, как все участники завершат свою военную службу. В интервью Hype Insight он сказал: «Я хочу продолжить историю Чунгука, но с моей точки зрения, потому что эта песня не только о нем, а обо всех нас». Это заявление привело многих фанатов к предположению, что BTS, возможно, готовится к эмоциональному возвращению, которое фокусируется на саморефлексии, а не только на грандиозных выступлениях. Даже некоторые источники говорят, что Чунгук и Тэхён пишут концептный альбом, который сочетает в себе элементы реальности и воспоминания об их юности. Что-то, что называют проект памяти. Но несмотря на все слухи и предсказания, одно остается ясным. Ночь, когда Чунгук спел For Us, вновь изменила то, как мы видим BTS. Они больше не просто поп-феномен, а символ искренности, братства и человечности в мире развлечений, который часто теряет и то, и другое. А для ARMY та ночь была не просто концертом.
а напоминанием о том, что долгий путь BTS был построен не перфекционизмом, а любовью и слезами. «Если вы спросите меня, что я больше всего помню о той ночи», — сказал Чунгук в своем последнем интервью, «это были не аплодисменты, не свет, а осмысленный вне от Тэхёна. Этого для меня достаточно». С этой фразой Чунгук закончил интервью с маленькой улыбкой. Но улыбка была не улыбкой селебрити. Это улыбка того, кто нашел покой после долгих поисков. И, возможно, в этом заключается истинная сила BTS. Не в хитах, не на грандиозной сцене, а в тихих моментах, когда они честны с собой и друг с другом. А теперь, когда вся эта грехота медленно утихает, один вопрос остается витать в умах миллионов фанатов по всему миру. Что все это на самом деле значит для BTS? Для Чунгука, для Тэхёна и для всех, кто когда-либо пролил слезу, слушая Фураз. Была ли та ночь просто мимолетным эмоциональным моментом?